Мужчина ищет женщину, у которой много стремления к жизни, либидо по Фрейду. Рядом с ней он напитывается этой энергией. Когда мужчина делает вас счастливой, дарит подарки, говорит комплименты, активируется взаимообмен. Когда женщина себя не ценит, она просто находит мужчину и выливает всю энергию в пустой сосуд до последней капли. Все любит, любит, любит и ждет, пока он полюбит ее в ответ.